Вашему вниманию представлена новая стиральная машинка серии W с программой Twindos. Сюда загружается у нас порошочек жидкий вот в таких вот двух контейнерах. Заходим в тестовый режим, проверяем память ошибок. Память ошибок 0, часы эксплуатации 1 час. Версия программного обеспечения — это сервисная информация для инженера. Сенсор, зумер, настройки кнопок. И, соответственно, сейчас запустим тест основных узлов агрегата.